Доброе утро. Утро раннее. Еще темно за окном. Чай несет. Доброе утро. Боже. Доброе утро. Ой, надо просыпаться пораньше. Какое у нас... Какое у нас доброе, прекрасное утро. Солнечное. Выпили свой чай. О, кисочка. Где прячется. И бегом занять место у бассейна. Ну и в море окунуться. Пока еще все спят. Пока еще никого. И мы первые. Полотенца свежие получили. Хорошо. Чистенькие. А что нам полотенечко взять, место занять, быстро скупнуться? О, никого нету. 8 утра. Антоша, it's already people on the pool. Ой-ой-ой. Мы не первые, ребята. Мы не первые. А самое главное, наше место там есть свободное. Давай, take the towel. Значит, я возьму. Нам 4 хватит. 4 штучки хватит. Так, занимаем место. Как туристы, германцы. И уходим. Пойдем в море окунемся. Потом бассейн, а потом завтрак. Так, окей. Давай. Распределяю. А, сумку оставляю здесь. Да, пометить свое место надо же. Ой, день ожидается быть прекрасным. И уже парит. Это очень-очень жарко. Еще ребята чистят бассейн детский. Здесь все моется. Ну, конечно, в стране. Угу. Так, надо... мокро здесь все. Все. Пришли. Где-то. Все, идем. И пока песок еще не такой горячий, как днем. Днем здесь уже пройти невозможно просто. Здесь, мне кажется, даже вьетнамки плавятся под тобой. Ой. Поэтому у меня кроксы. Да еще какие. Рыбаков много. Или это аквалангисты, рыбаки. В море уже люди есть. Смотрите, ранее. Надо было, наверное, в 6 вставать утром. Так, разуваемся. Опа. Опа. И в воду. А водичка-то холодная. Несмотря... Ой, несмотря на то, что... Ой, холодная. Рыть, давай. Пошел первый. Мне тунику просто надо снять. И я тоже быстро окунусь. Ой, прелесть какая. Все, ребята. А вид какой у нас, а? Пейзажи какие на горизонте. Ой, ляпота. Вода балдеж. Освежающая. Ой, и вылазить не хотелось. Но надо. Вот я не знаю, как другие туристы на расслабоне отдыхают. А здесь все время бежать. Ой, ну, минут 15 поплавали, охладились. Сейчас быстренько в душ, под душ вернее, и в бассейн. И в номер на завтрак. Это после такого
шторма ночного. Ветер ужасный был ночью. Гудело все, что можно только. Гудело все. Аж крыша ходуном ходила. Так, все, подушек. Фух. Enough. I have key. Все. Ножки. Окей, let's go together тогда. Ладно, давай. Планировали вместе идти. А он забыл кошелек в номере. И теперь некомфортно себя чувствует. Ну все, тогда я быстро окунаюсь и в номер к нему бегу. Давай, давай. Угу. Садовники работают. У них такая униформа интересная. Ну прям видно сразу, что садовник. Еще шляпка соломенная. А я иду и реплю в этих чоботах. Ой, аж самой неприятно. Вид шикардосный, да? Ой, вообще не голодная. Но надо что-то перекусить. Все-таки завтрак. Сегодня у нас чекаут 12 будет должен, поэтому завтракать мы должны пораньше чуть-чуть. Ну и обед придется где-нибудь на лавке или на газончике. Ну где-нибудь примостимся, где-нибудь найдем, где пообедать. Самое главное с собой, все это с собойку взять, подготовить, сложить все в машину, все свои вещи. И все, и полдня здесь балдеть до вечера. А потом прыгнуть в машину и домой. Ой, ляпота. Тосты мои жарятся. Яйца уже заколотила, соль с перцем. Яблочки нарезала. Масло достала. Тарелки подготовила. Чашку тоже на повторный чай. Паштет взять, наверное, с собой. Все-таки надо его доесть. Жду мои тосты, а потом, наверное, сделаю по-французски, да? Прям яйцо с тостом. Посмотрим. Ну, типа такого получается. Я его не сильно зажариваю. Будет очень-очень вкусно и сытно. Ну что, получилось довольно-таки аппетитненько. Большой кусок получился. Еще дополнительно масло. А где этот? Паштет. Паштетиком. Все, завтракаем. Приятного всем аппетита и нам тоже. Без сока уже не можем. С мякотью, свеженький, витаминный.